Всем привет! Канал «Жизнь домохозяйки». Стремись и развивайся. Прошу любить и жаловать. Сейчас поясню, по какой причине произошло включение. Я вчера рассказывала вам, что, в общем, в летнее время выносим паласы, дорожки, все такое, в общем, повыносили паласы, дорожки постирать. Они уже практически высохли. Пока я спала, этот парень, дверь была открыта, он великолепно выходит. Иди сюда, иди сюда, иди. Посмотрите, что он сделал. Видали? Это видно? Дальше. Это ж оно метит все, это ж оно метит. Посмотрите, что она сделала. Дальше. Сейчас пошла снять белье, пока белье высохло. Думаю, посмотрю. Захожу. Пожалуйста. Пожалуйста. Это что такое? Я спрашиваю, это что такое? Это ты что наделал, а? Это ты что наделал, я спрашиваю. Уголек, тебе как не стыдно? Тебе 4 года. Это что такое? Разве так можно, а? А я думаю, в чем дело? Парень ходит на этот, а оно еще, оказывается, у нас лишкует втихаря. Да я первый раз заметила. Это ты везде ходишь, вот так посыкиваешь, а? А ну-ка, рассказывай. Ты глянь, это как не ему. Это кто нассал? А? Кто нассал, я спрашиваю? Как тебе не стыдно? Тебе не стыдно? Ты отвернулся, очи свои. Ай-яй-яй. Ну надо же так. Ну теперь глаз да глаз. Улегся. Ну ему тоже жарко, конечно, господи. Ну вот, пожалуйста. Мыть полы теперь. Ну, ты сначала, думаю, вышла со спальни. Думаю, что за фигня? Думаю, компот, что ли? Думаю, так я компот на кухне пью, что я тут буду. А потом до меня дошло. Думаю, глянь, это я просто простелила временно, чтобы по полу не ляпать. Посмотрите, что делается. Ну, а что? Кому на Руси жить плохо, да? Иди сюда. Иди ко мне. Это кто сделал? Это кто сделал? О, пошел. Это кто сделал, спрашиваю. И знает, главное, он же знает, что это сделал он. Ну так, пожалуйста, смотрите. Опа. Рокировка. Бессовестный. Ну, на этой оптимистической ноте, наверное, закончу. Вот так. Напишите. У всех такое происходит? Или вы просто не знаете, что такое происходит, так же, как и я об этом не знала? Вроде же не видела, думаю, парень как и просится, подходит, укает, и ночью открывает, там вечер, рано утром ждет же все. А оно понятно, ну это ж метют они, метют. Ну все, спасибо за просмотр. Напишите, пожалуйста, у всех вот так вот это происходит? Мопсы у всех так делают?